люби природу с детства. Береги свой край, леса из огненного леса. Лежит ей, помогай. Сказки для детей «Лиса из огненного леса». Разводи огонь в лесу, сожжет зайца и лису. Автор Анастасия Шишина. Текст также читают Александр Шишин, Юрий и Денис Оленчук. История вторая. Возвращение в лес. Маленькая лисичка росла не по дням, а по часам. Деда Ваня дал рыжей красавице, спасенной лесниками от огня, имя Бранд-лиса, потому что слово «бранд» переводится как «пожар». Малышке очень нравилось ее новое имя и жизнь у деда Вани, но она скучала по маме. И вот настал тот день, когда дедушка принял решение отпустить лисичку на свободу. Он привез подросшее животное в лес и попрощался. Лисичка робко сделала первые шаги, обернулась, грустно посмотрела на своего деда Ваню, тот смахнул слезу рукой и сказал: «Иди, лисенок, там твой дом». Лисичка уверенно побежала вглубь леса. Ей было грустно расставаться с дедушкой, но она была в предвкушении встречи со своей мамой. Она мчалась по лесу и представляла, как рассказывает мамочке про страшный пожар, про то, как она пыталась спастись от него, как помогли ей люди. Долго бродила она по лесу в поисках своей норы и в конце концов набрела на заросший высокой травой их с мамой дом. Было видно, что в нем давно никто не жил, все вокруг покрылось зеленью, но еще были заметны следы бушевавшего когда-то в этом месте пожара. Лисичка решила узнать у лесных жителей, не видел ли кто-нибудь из них ее маму. «Добрый день, дядя Дятел, очень рада вас видеть. Вы не видели мою маму?» – спросила лисичка у старого дятла, который обедал высоко на дереве. «Лисичка, это ты? Как же ты выросла, малышка, я тебя сразу и не узнал. Твою маму я в последний раз видел до пожара, но местные сороки поговаривают, что она была на охоте в соседнем лесу, и пламя обрезало ей дорогу домой. Здесь ее точно нет, придется тебе ее искать у соседей». Лисичка расстроилась, но не потеряла надежду отыскать маму. Она отправилась в соседний лес, где разговаривала с каждым жителем. Небо тем временем наливалось, как яблочко, спелым красным румянцем. Солнышко пряталось за горизонт. Лисичка выбилась из сил. Ей нужно было найти место для сна. И неожиданно она наткнулась на чью-то нору. «Проверю, вдруг в этой норе никто не живет. Тогда смогу здесь заночевать», – подумала лиса. Но из норы выскочил красивый молодой лис. «Привет, ты заблудилась?» «Нет, я ищу свою маму. Нас разлучил пожар. Ты ее не встречал?» – робко отвечала лисичка. «Да, помню тот пожар, действительно крупный был. Много сгорело леса тогда. Твою маму я не встречал, но если хочешь, я помогу тебе ее найти. Меня зовут Бранд-лис». Лисичка очень удивилась, ведь их имена были так похожи. Она спросила, почему ее новому знакомому дали такое имя. Когда я был маленьким, мы с друзьями часто бегали в пожарную часть. Она находится здесь, неподалеку, чтобы полазать по пожарным машинам. Все знают, как я люблю эти красные автомобили, поэтому так и прозвали Бранд-лис от слова «пожар». С гордостью рассказал лис. «А меня зовут Бранд-лиса, потому что люди спасли меня из пожара». Они засмеялись, и лис предложил новой знакомой пойти с ним в пожарную часть. Но лисичка слишком устала. Тогда он, как настоящий лисий джентльмен, уступил девочке свою нору для отдыха, а сам пошел к красным машинам, где охотился на мышей. Наступила ночь. Лисичка крепко заснула с мыслью о том, что завтра ее новый друг поможет отыскать маму.